Чуешь, наверное, надо повыкидать все старые аккумуляторы от FPV, а то они испаряются, нахуй. Но... будем обе***ть эти двери, Кто там? Да никого не бежали с награ, Била близко лица, Горила вовча, Молода вовчица. Три! Толкача заведу. О, мистер Трамп. Дон, Дон. Дон Трамп. I'm so sorry. Короче, можно выходить с, с блиндажа, чи не, бо я не понимаю, война кончилась, че не кончилась. Ну, потому что честно кажучи, это с бліндажа очко жим-жим. На дворе темно, что-то Якщо не война, то я что. Х... А, делать? Я вибачаюсь. Штурм и зачистка тумбочки. Чисто! І так, що робити, якщо на позиції у вас нема хліба, а є тільки сало і ковбаса. Беремо шмат ковбаси, на нього кладемо шмат сала смачного. Кітюня, це для тебе. <ріпи> Думал ты сердце, ты... Саны для тебя. Ой-ой-ой. Ты меня палышь. Ты меня палышь как маленькую крошку. Поприменимым противником на улице садовой резервы, блядь. Химическое оружие, блядь. В результате чего наши бойцы получили химические ожоги, дыхательных путей, слизистой оболочки, были отправлены в тяжелом состоянии в госпиталь. Куда ты бежишь что? вечером? Что ты, жигалоты? Идите, хлопцы, там на всех хватит. Я впершее в очереди. В первый раз, когда я достиг, я был все Опа, пробежал. Клац, клац. Дали направление. Короче, нам показывают, что тут профессионалы работают по Дензелу Вашингтону. Оп, чувак, как и я, левша. Отлично. Левша. Надо проверить угол. Что ты будешь делать? Бам! Получил. Все, плечо не поменял, углы не нарезал. Все, тебя сняли. Не профессионал ты, дружище. Стою в месте, чекаю, пока приедут за мной мои побратимы, заберут меня, мои речи. І проходить мимо молода пара, підходять до мене і кажуть, ви, мабуть, з нуля, з бойових, я кажу, так. Вони кажуть, можна вам пожати руку та подякувати за те, що ви робите, за вашу працю, за те, що ви захищаєте нас. Знаєте, це так тепло, не передати словами, коли люди йому проходять повз, коли проїжджають автівки, просто сигналять, дякуючи цим. Це дуже тепло, це дуже гріє душу і дає сили і натхнення. Дякую всем. Слава Украине.